Добрий день, дорогі хлопці! Сьогодні ми граємо Метель Хорор Ескепт. І для вас буде новина. но все, привіт! Сьогодні я граю, я граю з лепкою. Не бійтеся, що в мене вона сторона шіла, бо я знімаю білим вікна. І ми починаємо другу главу. Пір, третій. Виберете главу, що ви хочете грати. Емілі із холодним подолом. Сьогодні у подруги була вечіринка. Много гостей. Эм... Я хорошо провела время. А, вы... К часу ночи Выполят... я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: приехали. Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Не знаю, кто появился, но я точно появился и... Кто появился? А! Будет дождь! Ладно, ладно, шутки в сторону. Как вы поняли, это метель. Фуру, и нам надо втекти, и так, чтобы монет ничего не запалил. Дверь привезли на болтом. Язык заперт. Берем отмычку, открываем ящик. Гайсту включал, открываю. Нужно поскорее найти выход. Замолчи. Замолчи, замолчи. Ти меня не замолчи. у на секунду мы открываем. Як я понял, с предыдущей главы нам главное выключать. Проклять. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметил. Ааа, там я не помню. Ммм, что за Ммм. Лом. Лом. Ха! Лом М -м, что за вкусная еда, пустая тарелка, два куска мыла и стаканчик воды. А Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Да не балды, не говори мне тут новости выключу компрессор. А? А -а -а. Так, так погоди-ка. Здесь кто-то был? Да, никто там не был. Отвечаю. Ну, вроде все на месте. Ставьте лайк за такие хорошие видео. Я могу товар выходить, я знаю, я знаю пароль, а я даю пароль от Wi-Fi. Ну, не от, от Wi-Fi, а от скобчика. И тут ручка есть. И куда мне эту ручку запхнуть? Застали с бумаги. Если бы это была ручка, я бы мог на ней написать. Но, возможно, он бы заметил. Вот нет дверной ручки. Ручка... кто скупается? А ну когда я зайду. Мне зайду открыть. Веревка. Ну понятно, надо ножик, або вылка, або лоска, або ножницы. О, там кусок льда. Открываем. Зараз так. Фрэнк. Фран. Мы чекаем, мы чекаем, мы рахуем до пяти, мы рахуем до десяти. Опа, опа, бум. Мы... Твою же. А что за черт? Я не хочу получать. Все, все закрыт. все закрыт. Я иду, кстати, на хорошую концовку. Кто не знает, как она выглядит, сейчас вы найти. Сейчас, секунду. Все, продолжаем. Так, Mm. Да, -ка. -ка. Здесь кто-то был? Э, нет. Я он чем? Ну, чем? Ой, на чем? Чем назад не назад нас. Чеп! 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 назад не идешь? Ты назад не Ты назад не Холодар за 2012 рік. Таск. Завдання. Купить на видимете революция, мусор вправила. Поставить будильник выполнену, под ключ карту в сейф. Все виповнено? Опа, ключі Не хватає предохранителя. Ось. Стоп! Розовый вентиль Не дотянется Так Может что-то здесь есть? Ножницы Да, есть Открываем открываю и страдаю. Так, тут не сога. Здесь ведро. Я думаю сразу, кстати, набрать воды. Главное, ничего не забыл вернуться на свои места. Ой, как запал. Кстати, зайду сюда, дай да бог. Сейчас пропустил. Да я пропустится хорошо. Выбираю Вади. Цели на своих местах, да. Пойдем набрать воды, ой, мас масло, масло. Ой, а, Все, там уже на мапару. И питание. Для включения требуется 24 вольт. Так. Да. Что Господи. за черт? Это видно не закрыла. У меня есть плоскогубцы. Плоскогубцы. Что вы идете, что вы робите, когда приходите домой? Плоскогубцы. Плоскогубцы. Я просто... Вибачте, просто щось з голосом сталося. Просто дер, Просто дьор! Да, хворію, хворію. Але відео а? не знаю. Так, погоди-ка. Погоди погоди-ка. Здесь, Здесь кто-то был? Кто был? Да, никто не был. Не было. Не это нормально не было. Вроде все на месте. Я скажу, все на месте. Мы идем. Мы идем. Куда я иду? Не знаю. Теперь хрест. Хрест. крест, Предохранитель. Радше нам сюда надо. Сюда. Есть. Идем назад. Для плюсения требуется 24 вот. Это вот это, вот это, вот это, вот это. Все, помоги, спаси, спаси, Алан, Макс, Макс, спаси, спаси, Макс, Макси. Я Кто, Кто это там шумит? шумит? Запаковина вверх идет Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа Попробую позвать на помощь, а если кто-то будет проходить мимо. Давай. Давай, давай. Ага! Где ты, черт возьми? Можно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь, помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом! Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. И да? Скорее, бежит подальше от этого места. Выплатите все мои новины. Все. И сбежала у меня. И помогли выбрать Ой, а пока никого нет. Выйти в меню. На этом мы заканчиваем эту серию. До побачения, дорогие друзья. Надеюсь, вам было приятно смотреть это видео. Поставьте лайк, подписывайтесь на канал. И не зрение в следующей серии. До побачения.